Всем привет! Вы на канале «Доверяй, но проверяй». И сегодня мы снова продолжаем тему здоровья и поговорим о бронхите. О бронхите как о осложнении после гриппа. После гриппа у моей подруги было осложнение – бронхит. И этот бронхит затянулся надолго. Медикаменты помогали плохо, рентген показывал затемнение легкого. Вот тут и надо было браться за серьезное лечение. И ей посоветовала одна женщина пить какао с медом и свиным смальцем. Почему какао? Потому что этот продукт эффективен при лечении простудных заболеваний. Он оказывает противокашлевое, отхаркивающее действие, разжижает мокроты. Какао-масло полезно использовать при лечении бронхита, воспаления легких, ангины, гриппа. Его разбавляют горячим молоком и принимают внутрь. Этим маслом еще полезно смазывать горло. Во время вирусных эпидемий врачи советуют смазывать маслом какао слизистую оболочку носа. А почему жир? Почему смалец, спросите вы? А жир для нормального функционирования легких необходим обязательно. Они, жиры, повышают упругость стенок альвеол, и это способствует хорошему газообмену в легких. Итак, какао по этому рецепту нужно сварить на молоке, как указано на упаковке какао. Мед добавить по вкусу. Смалец, пока не привыкнет организм, добавлять по пол чайной ложки на стакан молока, а потом и 1 чайную ложку на стакан молока. Пить горячим, но не обжигающим, после еды, вместо чая. Смалец делать так. Внутренний жир порезать на шкварки, положить в казанок и на плите вытапливать, чтобы шкварки стали румяными. Тогда и жир более ароматный, и пить его приятнее. После этого слить в банку и хранить в холодильнике, прикрыв крышкой. Пить по желанию. Можно принимать и между едой, но это когда организм привыкнет. Моей подруге помогло через неделю. Через неделю этого лечения ей стало намного легче. При кашле стала отходить мокрота. После 2 недель лечения она почувствовала, что выздоравливает, а через месяц, на удивление всем и самой себе, заметно поправилась и похорошела. За время лечения так привыкла к этому напитку, что не хотела его оставлять. Но так как она была молода, и полной быть ей не хотелось. Этот напиток полезен и для тех, кто лечит простудные заболевания, а также и для тех, кто хочет поправиться. Нужно, чтобы в питании хотя бы раз в неделю была селедка с луком, подсолнечным маслом и уксусом. Обязательно нужно кушать грецкие орехи и яблоки. Дорогие друзья, всем желаю здоровья и благополучия в жизни. Спасибо за внимание. Если вы еще не подписались на наш канал, сделайте это прямо сейчас. Ставьте лайки, делитесь видео с друзьями и не забудьте про колокольчик, чтобы не пропустить наши новости. Будьте здоровы! До новых встреч! И в заключение хочу добавить, что консультация у врача обязательна.